потенциал есть у этой темы, Игорь. Мгм. Знаете, вот сейчас ведь других форм протеста пока оппозиция предложить не может. Да, и на безрыбье, как говорится, и рак рыба. Не найдешь паренька, выйдешь из-за пенька. Вот, поэтому есть все основания предполагать, что, в принципе, через какое-то время они же собираются эту акцию сделать еженедельно, по субботам, там, во сколько-то часов. И каждую субботу, значит, вот стучим. Вот, поэтому есть шанс, что в следующую субботу будет чуть больше, потом опять больше, больше. Ну и со временем вся страна, так сказать, будет громыхать, и люди будут друг друга слышать. Это, в принципе, интересная форма. Я еще не знаю, удастся она или нет, потому что, ну, в принципе, они сделали звук своим маркером главным, да. Не визуальность, всегда оппозиция борется за визуальность, чтобы вот их было видно. Да, в данном случае вот их не видно, но их слышно.